отпустили всех женщин, отпустили тех милиционеров, которые там сегодня, ну просто работники милиции, а простые. Ни одного человека пострадавшего нет. Ни одного пострадавшего нет. Что это за люди? Мужчина, Я все, что сделала. Я сегодня, у меня есть телефон руководитель области страны. Я набр, набр, набрала телефон, дала не Хочу, чтобы сегодня в городе моем не погиб ни да, один вот. человек. Понимаете, я дала телефон, да нет, тут они стоит, сказали, нет. а тем передали, что какие сегодня да. у них есть вопросы. Работе, вопросы да. о том, чтобы там и то, и то, и то. И то, что сегодня выставляется на области. Вы все слышите это, что выставляется возле области полковника. Ну, в принципе, что они хотят. Они, они хотят, хотят заменять.

Провокации я к этому никакого отношения не имею да. Я да. вам скажу, что мы оделись И собрались ехать в лес Подышать свежим воздухом Я вот в спортивном костюме да. Я, я ты, когда проезжали я, мы все до гост Мне позвонили и сказали Хирург, Херок, Гавитнелли На музея собираются Человек 150 военных Вооруженных людей Я когда уже подъехала сюда Они уже захватили милицию резидентного выстрела. Отстреливались наши ребята, но пострадавшие есть с их стороны, там один или два человека, их ну, точечно ранили. Все, больше наших никого нет. Поэтому я прошу, давайте тихо, спокойно, пусть сегодня все это, не приходить, этот долбанный периметр, не надо сегодня провокации. я, вам, я иду туда, кто не погибнет, если вы сегодня не будете на все переходить? Никто ж нас не оставит один, а ни не... с одной, ни с другой стороны. Давайте примем какое-то решение нормальное. Кто сегодня за то, чтобы был мир? Мы с вами. Вот давайте встанем. Сегодня еще раз говорю, что а люди приехали за нас. Они приехали сегодня оттуда. Оттуда приехали. Давайте, что мы пойдем опять на себя. На наших я взглянула один славяне, второй, третий, четвертый. это наши славянцы тоже. Через 50. Ну что убивать, брат, брат! брат. Верните его, понятно? Не какие провокации. Они выставят условия, их услышат. Слава Богу, будет добро, что угодно. Но я вас прошу, без войны, без, без убитых. Я себе этого не прошу, я вас прошу. Я Поставьте картон с этой стороны. И не пускайте туда людей. А я буду там, я не боюсь. Хотя я вам говорю, я иду, и пистолет автомат все на меня.